Любите ли вы птиц так, как любит их профессор Маловичка? Скорее всего нет, так как любовь ее к пернатым всепоглощающая. Работа связана с птицами, хобби тоже с ними, и даже платье, и даже украшения тоже с птицами. Хрусталь, фарфор, фаянс, дерево, предметы быта и вышивка. Полное собрание Любови Маловченко насчитывает около 3000 экспонатов птиц в самых разных проявлениях. Краеведческий музей города Ессентуки стал 16-м в череде выставок коллекции «Любовь и птицы». Здесь же заветная тарелочка, подаренная подругой в 1990 году. Тогда эта самая золотистая щурка и положила начало коллекции. Любовь любит каждый экспонат. С каждым связана история, одна из самых интересных о поющих часах. В 1997 году я посетила 16 штатов Америки, а потом американцев, друзей пригласила к себе в Ставрополь. И среди них была Линда. Вот, она знала, что я собираю птиц, и потом из Америки российской делегации передает эти часы. И написала: Ставрополь, профессору Маловичка. Ни улицы, ни дома, ну куда. И говорит: ее в Ставрополе все знают. Отвезите в Ставрополь, и там часы найдут своего хозяина. И эти часы долго по Москве бродили, то есть из уст в уста передавали, что есть вот такой экспонат у одной женщины. Вот, и случайно услышала эту новость дочь моего руководителя. И когда она узнала, взяла телефон, передала мне, я позвонила этой женщине, она мне в метро передала эти часы. Но любовь к самим птицам родилась вместе с Любовью Маловичка, что символично в селе Птичьем. Там и начала свое становление будущая вице-президент Союза охраны птиц России. Теперь профессор на Ковминводах и поделилась знаниями, где и каких редких птиц можно найти. Если говорить о редких, например, видах, ну вот на Ковминводах есть эндемичные виды сапсан. Вот, он гнездится вот в районе Кольца, гора Кольцо. Вот, там пара сапсанов постоянно держится. Бородачи, стервятники, грифы, сипы – это очень крупные хищники. Вот, большая часть, например, бородачей сосредоточена на Российском Кавказе в мировой фауне. Поэтому, конечно, Ковминвод – это предгорный район, изобилует такими редкими эндемичными видами птиц. Сама Любовь тоже, как перелетная птица. Коллеги рассказывают, единственное, что у нее не получается – сидеть на месте. Постоянные путешествия – вот источник вдохновения. Это магнит какой-то, это человек абсолютно одержимый. Я написала в этой книге, которая здесь у нас, тетрадь такая лежит, отзывов, что спасибо за радость общения с вами. Это человек, который верен вот избранному своему профессиональному пути, своему хобби, которое тоже является профессией. Это редко кто так может вообще все это сочетать органично в себе, находить столько сил, чтобы очень много ездить. И правда, магнит. На выставке было столько людей, что не пройти. И среди них оказались и коллеги, и родственники. А муж Любови тоже в теме. Смеется, что уже сам стал как экспонат. Алина Ткаченко, Алексей Мамонтов, СТС КМВ.